Всем привет! Сегодня уж, чтобы немножко разбавить тренд, так сказать, будет ретро-обзорчик такой небольшой. В общем, такая вот коробочка от звезды, всеми нами любимой надежды российского моделизма. F-15C, американский истребитель-перехватчик. Ну, почему ретро, оно, наверное, по коробке понятно, потому что видно, что коробка, собственно, прошлой генерации, скажем так, звездовской, до обновления дизайнов. Это первое. А второе, то, что набор, скажем так, уже звездой, давно, получается, не выпускается. Значит, что сказать про набор, наверное, если сразу начинать. То есть это, как, наверное, несложно догадаться, пластик, перепак или там, не знаю, лизинг, пресс-форм. Ну, короче говоря, пластик изначально фирмы Italeri, о чем, кстати говоря, мы можем найти на коробке недвусмысленное упоминание. Вот здесь есть приписки, изготовлено по лицензии фирмы Italeri, но сделано, тем не менее, в России. То есть, скорее всего, все-таки не пластик везли, а, наверное, пресс-форму все-таки как-то там отдавали. Значит, набор, собственно, сам изначально разработан фирмой Italeri, судя по данным интернета, в 1988 году. Ну, то есть, сами понимаете, да, сколько лет. А вот звезда в своей ипостаси его, так сказать, изготавливала, самое позднее 2000-м. Но конкретно вот по вот этому артикулу я данных найти не смог. Смог найти по модификации и двухместной, которая, в принципе, тот же пластик с некоторыми отличиями. Но вот она звездой 2000 года, значит, этот набор, скорее всего, где-то 2000-й, может быть, конец 90-х, там, самое раннее. Соответственно, да, вот тут мы из приколов старых коробок звезды можем увидеть, что есть приписочка про то, что, соответственно, продажи возможны только на территории бывшего Советского Союза. То есть за его пределами это незаконно, по-английски написано. То есть не на русского потребителя ориентированная надпись, а, видимо, добавленная по согласованию с фирмой Italeri, соответственно, чтобы этот пластик не утекал куда-нибудь в Европу. И, соответственно, там, где эти наборы, конечно, скорее всего, продавались во много раз дороже. Хотя, скорее всего, ничем по факту не отличались. Вот. Значит, что мы видим? Если помимо этого, что на старых коробках звезды, наборы, кстати говоря, нас, несмотря на то, что это, наверное, какой-то там 2000-й, может быть, что-то такой год, наборы на коробке нас, в общем, встречают абсолютно те же самые, что продает звезда сейчас. То есть, в принципе, может быть, там боксарт, может быть, МиГ-23 изменился, а может и нет. Нет, наверное, не изменился. Те же самые МиГ-23, Беркуты, МиГ-31, Су-25 72-м. Все это старенькое такое, оно до сих пор, собственно, в таком виде продается. Наверное, ничего больше особо интересного нет. То есть, Ростест у нас еще, соответственно, как бы не писала еще звезда количество деталей, размеры, соответственно, никаких фоток сборной модели, понятное дело, с оборотной стороны нет. Вообще, набор куплен на Авито, если что, то есть в свободной продаже его, наверное, уже довольно долго не найдешь. В этом, собственно, интерес и состоит. Что, наконец, по прототипу? Прототип, соответственно, известный американский истребитель-перехватчик McDonnell Douglas F-15 Eagle. Соответственно, разрабатывали его, начинали с 1972 года, в эксплуатацию 1976 года началась в войсках США и ее союзников. То есть такая рабочая лошадка, довольно-таки старенькая, но, в принципе, еще до сих пор стоит на вооружении, что неудивительно. Претерпел там несколько модификаций. Вот 15C одна из модификаций, это в частности там усиленным планером и дополнительные возможности, расширенные топливные баки и дополнительный топливный бак еще разрешили подвешивать. Он, кстати, вот как раз изображен на боксарте модели, этот топливный бак. Из заметных модификаций еще была двухместная и модификация. Короче говоря, самолет известный, довольно прикольный. Мне чисто очертаниями нравится вот F-15, не только F-15, двухлостость вот это прикольная. Соответственно,
Так, ну, наверное, просто много чего про прототип рассказывать нечего, да, он как бы побывал в конфликтах там на Ближнем Востоке, как и эксплуатировался и США, так и союзниками США, Израиль, да, Саудовская Аравия, еще несколько эксплуатантов, то есть, в принципе, наверное, там долго смысла останавливаться на этом нет, как бы кто хочет, тот всегда найдет. Тут, наверное, сам набор больше интересен, нежели прототип. Так, открываем коробочку, смотрим, как выглядела звезда образца 2000 где-то года. Значит, у нас тут встречает значит, листик с инструкцией. Ну, в принципе, он формат как бы его и поменялся, да, но компоновочка на одном листе таком вот, она, в принципе, осталась. Видно, что бумага уже такая заметно пожелтевшая такая с 2000 года, хотя вроде бы набор хранился в достаточно хороших условиях. Так, ну мы ее отдельно посмотрим, дальше пробежимся. Значит, вот как видно, что, насколько я помню, хоть набор покупался с Авито, но в принципе то, что литники лежат без пакетиков, насколько я помню, в принципе, звездовская практика как раз 2000-х, ну и ранее, и там чуть позже годов, она в принципе заключалась в упаковку пластика без каких-либо полиэтиленовых пакетиков, так что, насколько я помню, все тут в целом у нас аутентично. Значит, ну, со всеми вытекающими, так сказать. Соответственно, у нас тут пластик в виде 3 литников. Значит, прозрачные детали литник, ну, соответственно, почему плохо для прозрачного, что нету пакетиков, так как, в принципе, поцарапаться все это может, болтыхаясь, но я так в целом осмотрел, вроде особых царапин не увидел, нормально. Значит, еще 2 маленьких, один литник с вооружением у нас, тут один маленький литничек с, собственно, подвесным топливным баком, грязненький такой местами пластик. Ну и вот то, что поотвалилось, видимо, уже с литников, так сказать, носовая часть у нас, да, единой детали. И тут что-то еще от кресла пилота, по-моему, отвалилось. Ну ладно, не критично. Ну, со всеми вытекающими, да, так сказать, и декаль. Так, ну, раз декаль уже достали, наверное, можно ее и посмотреть. Ну, тут, то есть, так сказать, время декаль не пощадило. Видно, что, наверное, даже видно, что она так тоже немножко уже пожелтела. Причем в большей степени это коснулось даже не бумаги, а самой подложки, собственно, элементов. То есть подложка, видно, что такая уже достаточно сильно желтенькая. То есть, как это выглядит будет на финальной модели, конечно, ну, я боюсь, наверное, может быть заметно. Если, может быть, фон будет недостаточно темным, хотя там, наверное, цвет фона даже, ну, посмотрим, удастся ли как-то это обыграть, чтобы не сильно желтизна это бросалась, посмотрим. Ну, тут декаль, как, в принципе, водится на самолетах, даже в таком дешевом исполнении, она достаточно большая, то есть тут много мелкой технической информации, помимо всего прочего. Насколько вариантов это мы в инструкции глянем, потому что я точно не помню, по-моему, только на США. Ну вот декаль вот такая образца 2000 года, она выглядит вот так. Так, а дальше пойдем, значит, по порядку, как заведено. Такая вот у нас инструкция, значит, все по канонам конца 90-х, начала нулевых у звезды. Очень маленькая техническая, точнее историческая справка буквально, вот про 79-й год вылет написано, где эксплуатировалась. Ну, это 79-й год, это конкретно 15C модификация. В какие эксплуатанты были и буквально обмеры по габаритам самолета, буквально все. Ну, дальше у нас там руководство подсборки, то, что читать особого смысла не имеет. Расклад литников, в принципе, тут особо ничего за год не поменялось. И сама инструкция вот у нас буквально из одного разворота. Очень все простенько. Ну, то есть, у звезды как бы поменялось что? Оформление, да, инструкции. Тут еще как бы тот год, когда, наверное, как-то сама компоновка, перерисовка сборок, она особо-то с тех лет не поменялась за 20 лет, поэтому, в принципе, наверное, сейчас звезда наборы с такой же компоновкой, отрисовкой элементов инструкции выпускает, в принципе, ничего особо не поменялось, то же самое. То есть у нас кабина пилота, кокпит, соответственно, там сборочка кресла, то есть видно, что приборы данные, видимо, декали, то есть это у нас вот так вот обозначались элементы.
Насколько я помню, кстати, декали. Может, я ошибаюсь. Сейчас посмотрю на еще раз на декаль. Ну, кстати, может, я и ошибся. Что-то я сейчас сходу не вижу на декале элементов приборной панели, так что вполне возможно нас тут посетил нежданчик, потому что хотя вроде бы декаль нарисована. Хотя нет, скорее всего, да, это, наверное, все-таки не декаль. Да, декали на приборку у нас нет, все-таки это просто краска нарисована, что приборку нам предлагают черным закрасить, но имеется в виду элементы приборной панели. Да, без декали мы приборки остались, но это, конечно, довольно грустно на самом деле. Ну, посмотрим, как можно будет это обыграть. Ладно. Потом, собственно, планер у нас собирается из двух половин. Тут все довольно крупно. Тут какая-то у нас подсверливается немножко. Сразу видно, что какие элементы нужно прокрашивать. Сопла двигателя тоже в одну деталь даны. Вот у нас прозрачный пластик становится. Есть вариант на, соответственно, на машину на взлетно-посадочном полосе с открытым фонарем кабины. Видно, опять же, что-то нам надо подсверливать. Тут даже не пойму, что это, подвесной топливный бак, походу, да, или что это, или... нет, это вооружение какие-то гондолы, да. Ну, короче, что-то такое, да, вот шасси тут устанавливается. Ну, кстати говоря, вариант именно на закрытые ниши шасси, то есть на полетный вариант, я так понимаю, по крайней мере, в инструкции нам звезда не доила, то есть оба варианта, если учесть, что тут шасси, то есть они как бы получаются в инструкции на ВПП, да, ну, наверное, теоретически ниши можно закрыть, по идее ничего этому не должно мешать, если захотим вариант в полете. Ну, вот дальше тут продолжается, собственно, остальные вот это элементы фюзеляжа всего этого наклеиваются, ну, очень простая инструкция, в принципе, чего тут смотреть, и последний этап это, собственно, вооружение. Вооружение, я так понимаю, у нас дается, ну, насколько я вижу, без вариаций, то есть никакой вариантов различных по загрузке нету, только вот то, что есть. Ну и тут минимально, то есть подкрашиваются какие-то элементы, и все типа на этом заканчивается. И в последний листик. Это одна схема окраски, собственно, у нас буквально, ну и размещение, собственно, декалей. Очень маленькая, очень мелкая, по понятным причинам никакая не цветная. Кстати, вот да, 23-й упаковщик у нас присутствует, это все как бы звезда верна себе и по сей день. Значит, видно, что красок мало, тогда эта звезда давала как бы на свои краски. Соответственно, ну, там пишется об этом. Звезда тогда, кстати, делала краски не такие, как сейчас. Насколько я помню, у нее была эмаль. Эмаль в таких характерных металлических маленьких баночках. Такие, ну, знаете, такие, как вот краска, да, в банках, такая вот советская и так далее. Еще такие вот с крышечками, которые поддевать надо металлические. Вот у нее такие же были баночки, только маленькие, вот такие очень забавные, но, конечно... Да, это не водный акрил, это посложнее немножко. Там не все так просто с ним было. Соответственно, вот только на эти цвета у нас звезда и дает. Но, в принципе, эти цвета, они современные краски звезды, насколько я проверил, соответствуют. Соответственно, эта схема, в принципе, актуальна и для сегодняшних красок звезды. Соответственно, можно подобрать без особых проблем. И, собственно, на этом у нас инструкция, бумажная часть с декалью закончилась, и можно только что пластик глянуть, которого, собственно, немного. Леревский пластик. Видно, значит, что, ну, собственно, детали фюзеляжа, планера, с нишами шасси, деталировка какая-то минимальная есть, конечно, никакой сильно там какой-то проводки, что-то такого там не детализировано, это кому это важно, все придется самому колхозить. Как бы прошивка, видно, что она типа как бы есть, но видно, что она практически неосязаемая, то есть ее только ногтем можно нащупать, видимо, за годы достаточно замылилась пресс-форма, поэтому расшивочка очень такая
как бы только глазом заметное, но ничем больше. Это у нас, собственно, элементы тоже планера, которые отдельно там подклеиваются, эти самые воздуховоды к движку. Ну, как бы единственное, что плюс видно, что по пластику особых как бы огрехов нет, ни облоя в целом, ни каких-то утяжен, каких-то непроливов. Если и есть, то, ну, имею в виду облой, то в самом мизерном количестве, а каких-то более серьезных проблем вроде бы нет. Вот две детали отлиты у нас сопла двигателя, то есть достаточно прикольно, симпатично издалека выглядят. Ну, в принципе, достаточно технологичный элемент для тех лет, наверное. Видно, что пластик местами грязный. Это, кстати, да, впилось уже в сам пластик непосредственно, не оттирается. Ну, собственно, что тут особо сказать нечего. Можно смотреть дальше. Так, вот у нас верхняя часть, скажем так, фюзеляжа, да. Значит, ну, тут, в принципе, абсолютно все то же самое. Значит, та же самая плохо осязаемая расшивка. При этом остальное, в принципе, отлито без особых огрехов. Ни облоя, ни утяжен, ничего нет. Колеса, кстати говоря, даны в одну деталь. Что, конечно, в принципе, наверное, плюс, но никакого рисунка протектора, как бы, если кому-то это важно, на них нет. Соответственно, это надо понимать. Ну, как бы, да. Вот. Дополнительных элементов, как бы, ну, хвостового, вот это все, оперение, крылья и так далее. Все, в принципе, отлито с тем же качеством. Стойки шасси тоже. Ну, как бы понятно, что какой-то особо крутой детализации из коробки по ним, конечно же, не будет. Вот, кстати, панель приборов сама. То есть видно, что на ней есть рельеф. Но, как бы, даже декали нам не дали на это дело. Ну, хотя бы рельеф какой-то есть. Вот, это что касается верхней части фюзеляжа, и остается буквально самый мизер. Значит, литник с вооружением отдельно дан, и подвесами, собственно. Ну, тоже достаточно такая, скажем так, поверхностная детализация, ну, просто вот вооружение, ракеты и ракеты. Ну, в принципе, как примерно на уровне вот этих дешевых старых наборов звезды 72-го масштаба, оно на таком уровне и существует. Да. И, собственно, черта, видимо, 15C модификации. Это у нас вот этот самый подвесной топливный бак, который как раз был характерен для этой модификации F-15. Вот. Особо тут тоже нечего сказать. Ну, такая же расшивка. Грязноватый такой пластик местами. Собственно, подвес отлит сразу зацело. Его даже подклеивать не надо. Ну, вот такая вот деталька. Из двух половин, понятное дело, да, шовчик какой-то будет. Ну, что поделать. Ну и то, что отвалилось с литников, да, носовая часть. Вот она подзамятая передняя. Но это, в принципе, подзамятость тут не касается самого непосредственно элемента детали, это просто такое облойное такое охвостье спереди есть, поэтому, в принципе, ничего тут не повредилось важного, насколько я вижу. И какая-то мелочевка типа кресла отвалилась, ну, тоже небольшая проблема. Оно, кстати, немножко все-таки, ну, хотя нет, это вроде не облой, все с ним нормально. Ну и, собственно, прозрачный пластик. Видно, что как бы он, конечно, дает искажение, ну, как бы он не поцарапан, да, с одной стороны, что плюс, да, потому что болтался в коробке без всякой защиты, вроде как не поцарапался. Прозрачность как бы у него есть, но насчет правильности, ну, в плане прозрачности она такая, знаете, как в королевстве кривых зеркал немножко есть, ну, в принципе, хорошо, хоть что-то видно. Вот, на этом, собственно, наш кратенький ретро-обзорчик ныне не выпускаемого набора Италери-звезды можно закончить. Вот такой вот маленький прикольный артефакт из прошлого.